Компания «Автопродукт» представляет новый кронштейн генератора с ручной регулировкой натяжения ремня. Это не просто обновление, а полностью переработанная конструкция, которая решает типичные проблемы заводского узла. Свист ремня, перекос ролика и износ подшипников – все это осталось в прошлом. Новый кронштейн усилен, надежен и позволяет быстро отрегулировать натяжение без лишних усилий. Используется штатный ремень, установка простая и не требует переделок. После монтажа генератор работает ровно, без вибраций и посторонних шумов. Это простое и эффективное решение, которое делает систему привода надежной и стабильной на долгие годы.